Снова здравствуйте. В процессе переборка КПП 01П Volkswagen транспортер Т4. Произвели закупку запчастей. Фильтр, комплект поршней, токопроводящая коса, прокладочный комплект, соленоиды, регулятор и соленоид блокировки, шайбы, фрикционы, комплект, уплотнительные кольца на теплообменник. По Сонаксу выступили, поменяем клапан блокировки. Полностью в сборе весь. Вот в таких вот штучках. И пружинки в гидроблок, которые имеют свойство лопаться или просаживаться. Вот через пакетик видно. Под шариком, под металлическим. Вот. Будем производить процесс сборки. Периодически будем включаться и освещать. С дифференциалом мы вчера определились, все гуд. Странно, конечно, что тут было всего лишь грамм 300 масла, не больше, и что все в таком хорошем состоянии. Но я рад, что в таком состоянии. Начнем перепаковку пакетов, выставление зазоров, соберем вал, соберем форвард, займемся мозгами, пакуем К3, третья, четвертая передача на новые поршни. Форвард перепаковали. Новые защелочки, новые поршенечки. Соберем, зарядим. Соберем для начала все на насосе, хлопнем, посмотрим. Поставили стопор. Продолжаем сборку. Форвард собираем. Нужно выставить зазор. Стали все разные. По одному толщина миллиметра. По одному и двум, да? Да. 1,1. 1,1. 1,9. По одному и 9. Вот надо как-то соображаем. Поршни пересупонили, крики подготовили. Здесь еще вот две шайбы на насос. Это, по всей видимости, сгорело, а вторая вышла из строя. И две такие должны стоять. Они определенного диаметра по цвету. А эту они подкинули. Но она толще, чем это. То есть они поджали зазор. Должно стоять две вот таких вот. Вот они, новые. Вот такие поставим. А есть еще вот такие, черные новые и белые новые. Я такие редко встречал на каких-нибудь старых там, наверное. В основном вот такие. Со временем пластик тускнеет, становится вот такой. Поэтому вот это уберем, а вот эти две поставим и промеряем зазор. Ну а сейчас лепим форварда. Считаем, высчитываем. Установили на форварде зазор с помощью той стали, которая была.
1,25 миллиметра. Здесь 0,60, да? На 3,4 0,60. Здесь 1,25. Конечно, можно было бы вывести до миллиметра, но это нету стали такой. Ну, в общем, пока оставим так, подумаем. Утро вечера мудренее. Здесь 0,60, да? Да. Здесь 1,25. Вчера остановились на зазоре на К1 форвард. Зазор был 1,35 миллиметров. Какой должен быть зазор, я нигде не нашел. Ну, с помощью стали, сегодня привезли сталь. Сделали, как в мануале написано. 2-миллиметровую кинули на низ. И вывели зазор с помощью стали, сделали 0,7 миллиметров. Как бы, думаю, это будет нормально. Все, дальше сейчас будем производить сборку. Все поперепрессовали, все подготовили. Сейчас обдуем еще корпус и будем производить сборку. Вал запрессовали. Наденем в канавке компрессионные кольца. Померяем зазор по шайбам, какие должны стоять. И будем производить сборку. Ага, бач, подальше не повылезало. Кинематика. Это реверс. Ух ты, блядь. Сдул, сука, да? Так, не то самое, а то мне там тепловые кольца свежие. Соединили две половинки, поставили на герметик. Сейчас немного подсохнет и продолжим дальнейшую сборку, чтобы не мазать ни пузо, ничего. Установили пакет Лавреверс, поставили возвратную пружину. Сейчас будем устанавливать центральный суппорт с обгонкой. Для этого нам понадобится вот эта часть.
корзины, чтобы можно было безболезненно вставить обгоночку. С помощью вот этих корзин и хаба вставляем и опускаем центральный суппорт с обгонкой на планетарный механизм, на шейку планетарного механизма. Снимать одному неудобно делать, поэтому я посадил и показываю. Будем устанавливать стопорные кольца. Вставили стопор, убедились, что стоит в своем пазе. Посмотрим. Все работает. Будем устанавливать насос. Готовим гидроблок. Соленоиды. Новый клапан блокировки гидротрансформатора. Вот старый. Вот два новых соленоида. Регулятор блокировки. Вот старый валяется. Пружинки еще новые. Подшарик. Затянули болт с регулировочными шайбами. Собрали гидроблок. Сейчас будем устанавливать косу. Установили гидравлический блок, фильтр, подгон приготовили. Будем закрывать. Останется задняя крышка только, но задней крышки в наличии пока нет. Старая сгнила вся насквозь. Просто сгнила. Вал не зажат. Люфт присутствует.